Всем привет, сейчас приехал на гороховое поле. Будем охотиться на вяхеля. Это уже продолжается дней 5, наверное. 5-й выезд уже. Вам покажу самые удачные выстрелы вообще и самые интересные моменты. Сука. Блять. Не попал ли? Улетел. Чуть не оглох, бля. Упал. Подбирай. Красавчик. Бежи, беги. Стая поднялась. Типа с полем, да? Мимо. Никто не упал?
Нереально подкрасться. Видишь? Хорош сегодня. Первый. Блять. Настроение просто отличное. Постреляли хорошо, отдохнули. И, кстати, чучела у меня самодельная. Вот такие. Самый бюджетный вариант. Сделали из утеплителя для труб. Покрасили. Вон, носик сделали. Так, форму. Вот как бы главное, самое главное, что чучела эти работают. И если дахи летит, то обязательно делать круг и подсаживается. С вами Николай. Обязательно ставьте лайки, подписывайтесь, комментируйте. Всем пока.